Опа, стоять, не двигаться. Опа, стою, не двигаюсь. Мальчик, что тебе надо, не мешай, иди вон лесом гуляй. Стоять, ты что, не поняла, кто я? Ну, не знаю, мужик какой-то, стрёмно одетый, гуляющий по темному парку. А, ты маньяк, что ли? Нет, блин, мороженщик. Хожу ночью, детям мороженое продаю. Ясен пень, маньяк. И типа я должна убежать. Ну, по идее, да. Ну тогда я побежала. Ай. Ух, что-то 5 километров раньше было проще бежать. А сейчас тяжело. Говорил мне мама, меньше кури, по темным переулкам гуляй. Стой, стой. За нафига я сказал то, что надо бежать? Стоять, а зачем я бегу? Это же мой шанс. В кои-то веки не мужики от меня бегают, а за мной. Вот ты и попал сейчас. Отдышусь. Ну вот ты и пришел, женишок мой. Чего? Ничего, пойдем с мамой знакомиться. Я, пожалуй, пойду. Не надо. Надо, женишок.